사회를 목사님 사회를 보고 있습니다. Прославим Господа гимном 285 «О дивный день, о дивный час». 찬송가 285장 다 같이 부르겠습니다. Дивный день, о дивный час, когда Спаситель первый раз душой моей завет спустил и везде сердцу подарил. Дивный день, когда Господь меня простил, с тех пор Христос всегда со мной и водит сам меня рукой. Дивный день, когда Господь меня простил. О, дивный день, когда Христос меня нашел в долине слез. Он мой теперь, а я его, и не страшусь я ничего. Дивный день, когда Господь меня простил, с тех пор Христос всегда со мной и водит сам меня рукой. Дивный день, когда Господь меня простил. О, дивный день, когда простер ко мне Он руку, я прозрел, когда Христа увидел взор, и дух любовь его воспел. Дивный день, когда Господь меня простил, с тех пор Христос всегда со мной и водит сам меня рукой. Дивный день, когда Господь меня простил. Провозгласим апостольский символ веры. 사도신경으로 고백드리겠습니다. Верую в Бога Отца, всемогущего Творца неба и земли. Верую в Иисуса Христа, единородного Сына Божьего и Господа нашего, который зачат от Святого Духа, рожден от Девы Марии, пострадал при Понтии Пилате, был распят, умер и погребен. В третий день воскрес из мертвых, вознесен на небеса, где Он сидит одесную Бога, своего всемогущего Отца, откуда придет судить живых и мертвых. Верую в Святого Духа, в единую, святую христианскую церковь, в общение святых, в прощение грехов, в воскресение тела и жизнь вечную. Аминь. Прославим нашего Господа 183-м гимном. Будет дождь, 찬송가 183장 다 같이 부르겠습니다. будет дождь благословения. Будет дождь благословения, обещанный из любви. Грешники найдут спасение Христовой чистой крови. Дождь благодати, в нем мы имеем нужду. Богу мы милости ради возносим нашу борьбу. Будет дождь благословения от Духа Божья опять, тучи святого крещения воздуш на небе стоят. Дождь благодати, в нем мы имеем нужду. Богу мы милости ради
Представительной молитвой помолится диакон Наталья. 우리 대표 기도는 나탈리 집사님 기도하시겠습니다. Аминь. Я всех приветствую с любовью Христа. Будьте благословенны. И сегодня, в этот день, давайте будем молиться, сокрушать силы тьмы над всеми местами действия, над всеми верующими, над всеми церквами. Будем молиться, сокрушать силы тьмы. И также за лидеров, простых верующих, и за всех, кто передает Слово Божие о Христе. Вот, чтобы еще больше наставлялись на путь истинный праведный. Также вот чтобы сокрушали силы тьмы. Будем молиться. 그리스도 사랑으로 모든 교회한테 교회들에게 안부를 전해드립니다. 이 시간 우리 함께 기도하도록 하겠습니다. 흑암 세력이 끄시고 모든 현장에서 그리스도의 은혜가 넘치도록 하시는 것을 기도하고 모든 사역자들에게 성령 충만과 오력을 주시도록 기도하겠습니다. Бог, Отец, спасибо, что сегодня даешь исполнить Слово. Пусть Слово наполнит и управляет моими мыслями, душой, плотью. Пусть поднимется действие нового сотворения. Бог, Сын, Иисус, спасибо, что решил проблему грехов. 하나님 아버지, 은혜를 감사드립니다. 이 시간 말씀으로 저 안에 역사하여 주시옵소서. 재창조 역사가 일어나고 모든 죄가 용서하는 시간이 일어나도록 하옵소서. Помоги мне идти путем триединого Бога, путем свершения Слова, путем действия спасения, путем силы Духа Святого. В любых ситуациях помоги получать силы престола, чтобы быть духовным, самостоятельным. 하나님, 지금 이 시간 성삼위 하나님의 능력으로 역사하시고 말씀 속에서 우리가 중요한 답을 얻도록 하옵소서. 이 시간 보좌의 능력과 임하도록 하옵소서. И сегодняшний день благослови всех верующих, всех служителей рабов Божьих, наставников Божьих, тех, которые передают Слово о Христе. Пусть наполнятся Духом Святым, укрепятся в Слове. Будем также, пусть Дух Святой действует на том месте, где находятся все верующие, служители рабы Божии. И Слово наполняется 5 духовными силами, те, которые действительно несут благую весть. И также благослови, Господь, того пастора, который сейчас будет передавать Слово о Христе, чтобы также с его уст изливалась благая весть, как реки живой воды, чтобы наполняло это Слово нас, наши сосуды, чтобы у нас было все во всех церквах, единство, единство со Христом, чтобы мы могли совершать всемирную евангелизацию на всех местах действия. Именем Иисуса Христа молюсь. Аминь. 그간 우리 말씀 속에서 중요한 하나님의 뜻과 하나님의 역사를 일어나도록 하옵소서. 모든 전도자들에게 오력을 주시고 말씀 전하신 목사님에게 지금 성령 충만과 은혜를 베푸도록 하옵소서. 이 시간 모든 현장에서 모든 교회에서 세계복음화 역사가 일어나도록 하옵소서. 우리가 원네스로 이 모든 현장을 살리는 역사가 일어나고 세계복음화가 우리 통해서 일어나도록 하옵소서. 이 시간 모든 흑암 세력을 끄시고 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. 아멘. Аминь. Место Писания сегодняшней проповеди Библии Исайя 62 глава 10 стих. 오늘 우리에게 주신 하나님의 말씀은 구약 성경 이사야서 62장 10절 말씀이에요. Зачитаю. Проходите ворота, приготовляйте путь народу, равняйте дорогу, убирайте камни, поднимите знамя для народов. Аминь. Тема проповеди: тот, кто строит дорогу. 오늘 말씀 제목은 대로를 만드는 자 말씀이에요.
Послание передаст пастор И. Ин Сонг. 오늘 메시지 전하신 목사님은 이은손 목사님입니다. 반갑습니다, 여러분. Очень приятно вас видеть. 237개 나라와 5천 종족 복음화를 위한 최고의 사역은 렘넌트를 제자로 세우는 것입니다. Это место, где оживотворяются ремнанты, которые будут совершать евангелизацию 237 стран и 5000 племен. 렘넌트를 제자로 세우는 것이 세계 복음화를 위한 대로를 만드는 것입니다. То, что мы ставим ремнантов, которые евангелизируют мир, это дорога, которая оживотворит этот мир. 하나님은 대로를 만드는 자에게 축복을 몰아서 주십니다. Бог благословляет всех, которые строят дороги. 그래서 여러분들이 모두 렘넌트를 제자로 세우는 자, 또 대로를 만드는 자 되시기를 바랍니다. Я желаю, чтобы каждый из вас стал теми, кто строит дороги и ставит ремнантов. 자, 첫 번째로 대로를 만드는 자는 렘넌트를 제자로 세우는 자입니다. Первое, тот, кто ставит дорогу, тот и устанавливает ремнант. 자, 렘넌트 제자란 세 가지입니다. Есть три вида учеников ремнанта. 자, 첫 번째로 복음을 가진 남은 자입니다. Первое – это оставшиеся, которые знают Евангелие. 마태복음 13장에 보면 밭에 씨 뿌리는 비유가 나옵니다. Матфея 14 главе выходит притча о сеятеле. 세상에는 복음을 거부하는 길가와 같은 사람들이 있어요. Есть люди, которые пренебрегают, когда слышат Евангелие. 그리고 복음을 받아들였지만 문제 앞에서 무너지는 돌밭 같은 사람도 있어요. Также есть те, которые вроде бы слышат Евангелие, но в момент трудностей и проблем отрекаются от Евангелия. 복음을 받아들였지만 세상의 육신적인 것 때문에 무너지는 가시떨기 같은 사람도 있습니다. Есть те, которые, когда встречаются с культурой мира, тернии и волчицы поглощают это зерно. 그러나 복음을 받아들이고 잘 자라나서 열매를 맺는 좋은 밭과 같은 사람이 바로 복음 가진 남은 자입니다. Но есть те, которые на самом деле принимают Евангелие и становятся плодородной почвой. 바울은 사도행전을 보니까 전도 현장에서 좋은 밭과 같은 복음 가진 남은 자를 만났습니다. Павел тоже встретился с плодородной почвой, который действительно стал принимать Евангелие. 빌립보에서 루디아를 만났어요. В Филиппах он встретил Лидию. 데살로니가에서는 야손을 만났습니다. В Фессалониках он встретил Иасона. 고린도에서 브리스가 부부를 만났습니다. В Коринфах он встретил супругу Прискилу и Акилу. 이들이 바로 복음을 가진 남은 자인 렘넌트 제자입니다. Это есть те, которые являются остатком, которые познали Евангелие. 그리고 이 시대에 오직 복음으로 세계 복음화의 여정을 가는 여러분들이 바로 복음을 가진 남은 자인 줄 믿습니다. Я верю, что вы есть остатки, которые на самом деле через которых Бог совершит евангелизацию мира. 자, 두 번째로 렘넌트 제자란 미래의 주역이 될 후대입니다. И также будущее поколение, которое станет лидерами, оживотворяющими будущее. 바울은 미래의 주역이 될 후대를 찾아 세우기 위해서 회당으로 갔습니다. Павел, чтобы оживотворять будущее поколение,
ходил в синагоге. 사도행전 17장의 데살로니가 회당에서 복음의 내용인 그리스도를 증거했습니다. В Деяниях 17 главе в Фессалониках в синагоге он стал проповедовать о Христе. 사도행전 18장에는 고린도 회당에서 이 복음을 붙잡고 누리는 방법인 예배와 기도를 증거했어요. И также в Коринфах, в синагоге, в 18 главе Деяний, он говорит о наслаждении через служение и молитву Евангелия. 사도행전 19장에는 에베소 회당에서 이렇게 할 때 받는 복음의 응답인 하나님 나라를 증거했습니다. И в 19 главе Деяния в синагоге Ефеса он рассказывал о том, как свидетельство действия Евангелия, как происходит действие Евангелия. 이렇게 바울이 3번 회당에서 전한 복음의 말씀이 지금 우리 렘넌트들 후대들에게 필요한 말씀입니다. То слово, которое Павел в 3 синагогах проповедовал, это слово необходимо сегодня современным ремнантам. 렘넌트가 붙잡아야 할 복음의 내용은 십자가에서 죽으시고 부활하신 그리스도. Евангелие, за которое должны ухватиться ремнанты, это Христос, который был распят на кресте, пролил свою кровь и умер и воскрес на третий день. 렘넌트가 이 복음을 일심 전심 지속하는 방법은 예배와 기도. Действительно, в едином духе, от всей души и всем сердцем можно только лишь наслаждаться Евангелием через служение и молитву. 렘넌트가 받을 복음의 응답은 하나님의 나라가 임하는 것이에요. Ответ, который получает ремнант, который наслаждается Евангелием, это сошествие Царства Божьего. 어린 시간표의 렘넌트들이 이 3가지가 정말 들어간다면 절대 안 무너지고 미래의 주역이 되는 것입니다. Если в детстве войдет это Евангелие, то и будучи взрослым, этот ремнант никогда не потерпит поражения. 이렇게 복음을 받아들이는 미래의 주역이 될 후대가 바로 렘넌트 제자입니다. И вот те ремнанты, которые действительно познают Евангелие, и в будущем они будут использованы как герои, оживотворяющие будущее. 자, 3번째로 렘넌트 제자란 한 팀을 이룰 한 제자입니다. И третье – это ремнанты, которые образуют одну команду через одного ученика. 영원한 언약 그리스도와 시대적 언약 세계복음화를 붙잡고 말씀을 따라가는 한 제자. Один ученик, который ухватился за вечный завет Христа и эпохальный завет евангелизации мира, тот, который держится за это слово. 하나님은 и러한 한 제자에게 현장 복음화, 세계 복음화 할 한 팀을 이루게 하십니다. Бог такому ремнанту дает создать команду и стать тем одним учеником, через которого будет происходить действие. 자, 이러한 렘넌트 제자를 세우는 것이 바로 대로를 만드는 저와 여러분에게 하나님이 주신 미션입니다. И это есть миссия, которую дана нам поставить учеников ремнантов, и это будет то, что мы ставим дорогу ради оживотворения будущего. 자, 그러면 크게 2번째로 이렇게 렘넌트 제자를 세우려면 어떻게 하면 될까요? Второе большое. Что нужно сделать, чтобы поставить такого ученика ремнанта? 하나님은 누구에게 이렇게 제자가 될 렘넌트를 붙여주실까요? Кому присоединяет Бог такого ученика ремнанта? 하나님은 3가지 흐름 속에 있는 자에게 렘넌트를 제자로 세우게 하십니다. Тому, кто имеет 3 течения, Бог присоединяет учеников ремнанта. 자, 첫 번째로 말씀의 흐름 속에 있어야 합니다. Первое, нужно находиться в течении слова. 말씀의 흐름 속에 있으란 말은 성경의 본질인 그리스도를 붙잡으라는 거예요. Что значит находиться в течении слов? Нужно находиться
в основополагающем Слову Божию, то есть во Христе. 하나님의 말씀인 성경은 그리스도를 증거합니다. Библия, она повествует о Христе. 이 성경은 구약과 신약으로 나눠지는데 구약은 오실 그리스도를 증거하고 신약은 오신 그리스도를 증거합니다. Библия делится на две части, это Ветхий Завет и Новый Завет. Ветхий Завет говорит о Христе, который должен прийти, а Новый Завет о Христе, который уже пришел. 세월이 지난 지금도 하나님은 교회 예배를 통해 우리에게 말씀을 주시고 역사하십니다. Проходит время, но Бог также действует непосредственно через служение, люди слушают Слово Божье. 그래서 성경 말씀과 강단 말씀을 통해 그리스도를 붙잡는 자가 말씀의 흐름 속에 있는 자입니다. Те, которые на самом деле держатся за Слово Божие, за Слово кафедра, они находятся в течение Слова. 자, 두 번째로 기도의 흐름 속에 있어야 합니다. Второе, нужно находиться в течение молитвы. 기도의 흐름 속에 있다는 것이 뭐냐면 예배 기도와 개인 기도에 승리하는 것입니다. Что значит находиться в течение Слова? Это значит находиться в служении молитвы и также в личной молитве. 예배 기도가 뭐냐면 예배에서 하나님이 나에게 주시는 말씀을 붙잡는 것이에요. Что значит молитва через служение? Это значит, что я, послушав Слово, начинаю держаться за это Слово и молиться. 내일도 주일인데 그냥 교회 가서 예배 자리에 앉았다 가는 게 승리가 아니라 예배 자리에서 하나님이 목사님을 통해 나에게 주시는 말씀을 붙잡는 것이 바로 예배 기도 승리하는 겁니다. Завтра воскресенье, и просто прийти на служение, отсидеть, это не победа в жизни веры. На самом деле победа – это когда я пришел на служение, послушал Слово, ухватился за него, помолился и получил ответ. 개인 기도는 그 강단 말씀 가지고 날마다 기도 승리하는 것입니다. Личная молитва – это когда я каждый день, держась за это Слово, побеждаю. 아침에는 그 말씀 잡고 기도하며 영적인 힘을 얻는 것이 망대를 세우는 것이에요. Утром, ухватившись за Слово, приобретая силы, это время, когда я ставлю башню. 낮에는 여러분 현장에서 이 말씀 붙잡고 인도받는 것이 여정을 가는 것입니다. А днем, когда я, держась за это Слово, молюсь за места действия, это и есть путешествие. 밤에는 그 말씀으로 답을 얻고 치유되는 것이 이정표를 세우는 것입니다. И вечером, когда я молюсь, я получаю исцеление, это и есть указатель. 자, 이렇게 예배를 통해 강단을 붙잡고 날마다 기도 속으로 들어가는 것이 기도의 흐름 속에 있는 것입니다. И вот каждый день, когда мы держимся за Слово и молимся, это и есть находиться в течение молитвы. 자, 세 번째는 전도의 흐름 속에 있어야 됩니다. Третье большое – это находиться в течение проповедования. 여러분이 말씀과 기도의 흐름 속에 있으면 여러분 현장에서 하나님이 함께 하심을 누리게 됩니다. Если вы на местах действия, на местах миссионерства будете пребывать в молитве, тогда будет происходить действие Божие. 주위 사람들이 여러분을 보면서 아, 하나님이 살아계시구나. 하나님이 함께 하시는구나를 보게 될 것입니다. Ваше окружение, смотря на вас, будут говорить, да, действительно, Бог живой. 이것이 바로 전도의 방법이에요. Это и есть способ проповедования. 창세기 39장 2절에 보니까 요셉이 노예의 자리에 있을 때 하나님이 요셉과 함께 하심을 보디발이 보게 되었습니다. Бытие 39 главе, когда Иосиф попал в рабство, было написано, что говорится о том, что Иосиф был успешен во всех делах, и Потифар это заметил.
창세기 39장 21절에 보니까 요셉이 감옥에 갔을 때도 하나님이 요셉과 함께 하심을 간수가 보게 되었습니다. 39 главе, 20 стихе, когда Иосиф попал в темницу, темничный страж это тоже увидел. 시편 23편 4절에 보면 다윗이 악신 들린 사울왕 때문에 도망할 때 이렇게 고백했어요. В Псалтыре 22 главе, когда Давид убегал от царя Саула, мы видим, слышим его исповедание. 내가 사망의 음침한 골짜기를 다닐지라도 해를 두려워하지 않을 것은 주께서 나와 함께 하심이라. И если даже пойду долиной смертной тени, не убоюсь зла, ибо твой жезл и посох пребывает со мной. 다윗이 어려운 가운데 하나님이 함께 하시는 것을 미래의 다윗의 동역자가 될 언약 가진 제자들이 보게 되었습니다. И те ученики, которые должны были оживотворить будущее, они видели это действие, которое происходило через Давида. 언약 없는 간신들은 사울 왕에게 다갔고요. Те, которые не имели завета, они все ушли к царю Саулу. 언약 갖고 실력 있는 제자들은 그 시간표에 다윗에게 오게 된 것입니다. Но ученики, которые действительно ухватились, держались за Евангелие, они пришли к Давиду. 다윗이 왕이 되었을 때 다윗 혼자 정치를 잘한다고 나라가 잘 되는 게 아니거든요. 함께하는 팀이 그때 세워진 거예요. Давид, когда стал царем, не то чтобы он один хорошо управлял страной и занимался политикой, он тот, который собрал правильную команду. 혹시 여러분이 다윗처럼 사망의 음침한 골짜기를 가고 있다면 다윗처럼 말씀과 기도와 전도의 흐름 속에 있어야 하나님이 미래를 향한 대로를 만들 만남의 축복을 주시는 겁니다. И если вы, как Давид, находитесь в долине смертной тени, знайте, что Бог желает через вас построить дорогу, которая для оживотворения и евангелизации этого мира. 이렇게 렘넌트를 제자로 세우는 응답 여러분 받도록 말씀의 흐름과 기도의 흐름과 전도의 흐름 속에 있는 전도제자 한 사람 되시기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы стали одним учеником проповедования, через которого будет происходить действие, находясь в течение слова, в молитве, в течение молитвы и в течение проповедования. 자, 그러면 세 번째로 이렇게 렘넌트 제자를 세우면 어떻게 될까요? И третье большое, если поставить ученика ремнанта, что произойдет? 네, 세 가지 응답이 오게 됩니다. Тогда придут три ответа. 자, 첫째로 현장의 흐름을 바꾸게 됩니다. Тогда вы сможете поменять течение мест действия. 현장이란 하나님이 파송하신 곳이며 하나님이 응답하실 곳이 현장이에요. Место действия– это то, куда вас Господь отправил и где хочет вам дать ответ. 이러한 곳이 세 군데가 있는데 가정 현장, 여러분 업의 현장, 그리고 교회 현장입니다. Есть три места действия. Это значит семья, работа и церковь. 가정과 직장과 교회는 하나님이 파송하신 곳이고 하나님이 여러분에게 응답하실 곳이에요. Три места действия, семья, работа, церковь, это то место, куда вас отправил Господь, и то место, где вы должны получить ответы. 말씀과 기도와 전도의 흐름 속에 있는 여러분들에게 하나님은 여러분 현장에 하나님의 나라가 임하게 하실 것입니다. И вам ухватить за течение слова, течение молитвы и течение проповедования, Господь на те места действия будет сходить Царством Божьим. 자, 두 번째로 렘넌트 연합체를 이루게 됩니다. И второе, то, что произойдет, это произойдет объединение ремнанта. 렘넌트 연합체는 교회 안에서도 이루어지고 교회 밖에서도 이루어지는 거예요.
Объединение ремнанта будет происходить как внутри церкви, так и вне церкви. 교회 안에서는 사역자와 부모님과 원네스가 되는 렘넌트가 되는 것이고요. Внутри церкви служитель, родитель и ремнант объединятся в одну команду. 교회 밖에서는 복음 가진 교회들과 원네스가 되는 교회가 되고 또 원네스가 되는 렘넌트가 되는 것입니다. А вне церкви, церкви, которые держатся Евангелия, объединятся ремнанты этих церквей. 이렇게 매주 토요일마다 함께 이렇게 전도학교 하는 이 시스템도 바로 렘넌트 연합체의 응답인 줄 믿습니다. Я верю, что и вот эта школа проповедования, которую мы проводим каждую субботу, это и есть объединение ремнантов. 렘넌트가 연합체를 이룰 때 성경에 나온 출애굽, 출 바벨론, 출 로마의 역사가 일어날 것입니다. И если мы действительно создадим объединение ремнантов, тогда произойдет действие исхода из Египта, исхода из Вавилона и исхода из Рима. 아프리카 속담에 이런 말이 있어요. Есть такая африканская пословица. 빨리 가려면 혼자 가고 멀리 가려면 함께 가라. Если хочешь идти быстро, иди один. Если хочешь идти долгой дорогой, иди вместе. 저와 여러분은 한때 열심히 전도하는 사람이 아니라 지속되는 전도 운동의 사람들입니다. Мы с вами люди, которые не в один момент хорошо проповедуют, а те, которые в постоянстве идут движение проповедования. 그러므로 멀리 보고 함께 가는 렘넌트 연합체가 되어야 되는 것입니다. Тогда нам нужно стать таким объединением ремнантов, которые далеко видят и далеко идут. 삼국지라고 중국의 역사를 근거로 한 소설이 있습니다. Есть такая как бы китайская повесть, Сангукчи называется. 강한 위나라가 총나라를 계속 공격하니까 그 총나라 백성들도 힘들고 군인들도 한계에 다다랐어요. Одна очень влиятельная страна нападает на слабую страну, и слабая страна она страдает от постоянных нападок, и люди, и воины страдают в этой стране. 총나라 승상, 그러니까 이제 2인자였던 제갈량이 똑똑한 신하 마량에게 조언을 구했습니다. И вот царь, принц этой страны, он ищет мудрого слугу и прислушивается к его советам. 그때 마량이 이렇게 대답했어요. И вот этот Марьян, он так отвечает. 산에서 강풍이 계속 불어닥칠 때 한 나무가 살아남으려면 뿌리를 깊이 내리고 옆에 나무들과 숲을 이루어야 합니다. Когда с гор сильный ветер, чтобы одному дереву стоять, нужно глубоко пустить корни и вокруг себя посадить такие же деревья, чтобы это образовало целый лес. 그의 말이 제갈량에게 답이 되었고 총나라를 위기에서 구하는 길이 되었습니다. Эта мудрость привела к тому, что эта слабая страна победила и построили дорогу для будущего. 어려운 시간표라면 그때 렘너트를 제자로 세우려면 두 가지가 필수입니다. 반드시 해야 됩니다. Чтобы в тяжелое время воспитать ремнантов учеников, нужно вот эти две вещи обязательно делать в своей жизни. 뿌리를 깊이 내려야 되고 옆에 나무들과 숲을 이루어야 하는 것입니다. Нужно глубоко пустить корни и собрать целый лес, который был бы рядом. 강단과 성경을 통해 복음으로 뿌리 내리는 시간표가 돼야 되고요. Нужно, чтобы прошло расписание через слово Библии и слово с кафедры, мы увидели это расписание.
복음을 가진 교회들과 렘넌트들과 원네스를 이루어야 승리하는 것입니다. И когда объединятся церкви и ремнанты, тогда мы сможем победить. 그래서 이럴 때일수록 초등신학원이나 청소년 신학원, 대학 전도학교가 중요한 시스템입니다. И очень важная система– это колледж проповедования для начальных классов, для средних классов, для старших университетского возраста. Это очень важная система. 그래서 이런 중앙아시아 전도학교가 중요한 하나님의 응답인 줄 믿습니다. Я верю, что школа проповедования СИАС– это тоже очень важный ответ от Бога. 그렇기 때문에 렘넌트들이 복음으로 깊이 뿌리내리고 렘넌트 연합체를 이루는 것이 바로 렘넌트를 제자로 세우는 길이고 대로를 만드는 비밀입니다. Поэтому, когда ремнанты пускают глубоко корни, объединяются в объединении ремнантов, тогда происходит действие того, что устанавливается дорога. 하나님은 누구를 통해 이 응답 주실까요? Через кого Бог дает этот ответ? 바로 말씀의 흐름, 기도의 흐름, 전도의 흐름 속에 있는 여러분들을 통해 이루어 주실 줄 믿습니다. Через вас, которые находятся в течение слова, в течение молитвы, в течение проповедования. 자, 세 번째로 시공간을 초월하여 237 나라 5천 종족 살릴 전무후무한 응답을 받을 것입니다. Третье, вы получите беспрецедентный ответ для оживотворения будущего, чтобы действительно поставить таких учеников ремнанта. 방금 이 말이 멋있지만 어렵다고 말하는 분들도 많습니다. И, конечно, эти слова, они могут быть прекрасными, но многие говорят, это очень сложно. 시공간 초월이란 보좌에서 내리는 힘으로 영적 썸이 되는 거예요. Преодоление времени и пространства– это сила, которая исходит с престола Божьего. 그리고 237 나라 5천 종족과 맞는 업을 갖는 기능성이 되는 것이고요. И становитесь саммитами таланта, который оживотворяет 237 стран и 5000 племен. 전무후무한 응답인 생명을 살리는 것과 제자를 세우는 문화성이 되는 거예요. Беспрецедентный ответ, небывалый ответ получает саммиты культуры. 자, 그래서 시공간 초월에서 237 나라 5천 종족 살릴 전무후무한 응답이 뭐냐면 영적 서밋, 기능 서밋, 문화 서밋의 응답을 여러분에게 주신다는 겁니다. И сила преодоления времени и пространства, оживотворение 237 стран, 5000 племен, и также то, что мы происходим, это и есть то, что мы становимся саммитом культуры, саммитом таланта, саммитом духовным, саммитом культуры и саммитом таланта. 네, 말씀과 기도와 전도의 흐름 속에 있는 여러분을 하나님은 영육간에 강건하게 하시고 여러분의 업의 빛의 경지에 응답 주시며 전도의 축복을 체험케 하실 줄 믿습니다. Я верю, что Бог вам даст благословение финансов света, чтобы вы стали действительно теми, которые будут здравствовать и преуспевать во всем, чего не пожелают, и Бог будет производить евангелизацию мира через вас. 이러한 응답받는 주역 되도록 말씀과 기도와 전도의 흐름 속에서 렘넌트를 제자로 세우는 그리고 대로를 만드는 모두 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다. Во имя Господа Иисуса Христа я желаю, чтобы вы ставили учеников ремнантов для оживотворения будущего и ставили дорогу для евангелизации 237 стран и 5000 племен. 예, 기도하겠습니다. Помолюсь. 하나님, 렘넌트를 제자로 세우는 가장 중요한 사역을 우리에게 맡겨주셔서 감사드립니다. Господь, мы благодарим за то, что Ты доверил нам служение, взращивание
ремнантов, которые будут оживотворять будущее. 하나님이 주신 이 미션을 능히 감당하고 응답받도록 말씀과 기도와 전도의 흐름 속에 있는 우리 모두 되게 하여 주옵소서. Господь, для того, чтобы действительно в постоянстве выполнять это служение, дай нам действительно находиться в течение слова, в течение молитвы, в течение проповедования. 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. 아멘. Именем Иисуса Христа молимся. Спасибо за драгоценное слово. А, Воздадим хвалу Да. нашему Господу. 50-й гимн «Все Иисусу отдаю я». 말씀 감사드립니다. 이 시간 50잔 찬양 드리면서 헌금 드리도록 하겠습니다. Все Иисусу отдаю я, весь Ему принадлежу. Упование и смирение пред лицом Его хожу. Все я отдаю, все я отдаю. Все Тебе, мой Искупитель, все я отдаю. Все Иисусу отдаю я, все кладу к Его ногам. Суету отверг земную, направляюсь к небесам. Все я отдаю, все я отдаю. Все Тебе, мой Искупитель, все я отдаю. Все Иисусу отдаю я, весь хочу Христовым быть. Дух предвечный да научит знать Христа, Христа любить. Все я отдаю, все я отдаю. Все Тебе, мой Искупитель, все я отдаю. Все Иисусу отдаю. Молитвой за пожертвование и молитвой благословления помолится пастор. 목사님 누구 헌금 위해서 축도로 누구 그래요? Вижу пастора Анатолия. Можно его назначить? 아나톨리 목사님 Мгм. 이은성 목사님 헌금 기도해 주시고 축도해 주시겠습니다. 누구요? 이은성 목사님. Пастор Ионсон помолится за приношение и молитвы благословения за число. 네, 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 아버지 감사합니다. Бог Отец, мы благодарим Тебя. 오늘 드려진 모든 예물들이 중앙아시아 복음화를 위하여 쓰임받는 예물 되게 하시고 Благослови, чтобы эти приношения, которые сегодня приносим, были 여기 исполнены для евангелизации в Средней Азии. 함께하는 모든 주님의 제자들 이 시대에 빛의 경제 응답받는 로마서 16장의 제자들과 바울과 같은 전도자 모두 되게 하여 주옵소서. Благослови, чтобы все ученики, собравшиеся на этом месте, были подобны ученикам апостола Павла и ученикам римлянам 16 главы.
예수 그리스도의 은혜와 하나님 아버지의 사랑과 성령 하나님의 역사하심이 А сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа, действие Святого Духа, преизобильная любовь и действие Святого Духа 언약의 흐름 속에서 렘넌트를 제자로 세우고 배로를 만들 주님의 제자들 머리 위에 над учениками Господа, которые желают ставить ремнантов, учеников, и которые устанавливают, устрояет дороги. 이제로부터 영원토록 항상 함께 계실지어다. 아멘. Да пребудет отныне и во веки веков. Аминь. Перевод сегодня исполнял пастор Александр, спасибо ему. И форум и единодушную молитву проведет пастор И. Док Кю. 오늘 포럼 목사님, 이덕규 목사님입니다. 포럼 저기 노예 목사님. 네. 포럼 오늘 그 한 분 하시고, 그 다음에 우리 타지키스탄 선교 캠프 좀 보고하도록 이렇게 하겠습니다. Один человек форумом поделится, а потом будет отчет по кемпу Таджикистана. 그러면 저기 뭐야 한 분. 한학 전사님. Проповедник Олег, 오늘 전사님이 아까부터 저기 음성이 안 됐어요. 안 돼요. 아, 네. 그래서 네, 그러면 오늘 갈리나 장로님, 아가페 교회에서 한 분 하시면 좋을 것 같아요. 아가표 교회에서 한번 하세요. в церкви АГП один человек. В церкви Агафа кто-нибудь форумом поделитесь. Давайте я определюсь. Мартыщенко. Ольга Чиксанин. Мгм. Сегодня тема проповеди была по месту Писания, Исайя 62 глава, 10 стих. И в этом месте Писания говорится о том, что нужно, то есть самому пребывать в Слове, в молитве и при наполнении Духом Святым передавать Слово Божье и строить дорогу для ремнантов. И этот ремнант может быть любого возраста, и только при наполнении Духом Святым будет идти течение слова, течение молитвы, и люди будут спасаться. Это основное, что Бог поручил нам в Евангелии, передать слово благой вести и получить спасение. Ну, конечно, если человек предопределен к этому. У меня все, спасибо. 오늘 말씀이 이사야서 62장 10절 말씀에서 우리가 예배 통해서 말씀 흐름 그리고 기도의 흐름, 전도의 흐름 붙잡고 그리고 미리를 살리는 렘넌트 체제를 세우시고 그리고 대로를 미리를 237 전적 살리는 도로 대로를 세우는 것이 오늘 말씀 포인트입니다. 이 말씀을 우리 붙잡고 항상 말씀 흐름 속에서 중요한 응답과 하나님의 뜻을 이루시는 삶으로 살도록 기도합니다. 아멘. 감사합니다. 감사합니다. 우리 благодарим. 이덕규 목사님, 타지키스탄 캠프 보고 우리 잠깐 하도록 하겠습니다. Пастор Идокю сейчас расскажет от кемпа, который прошел в Таджикистане. 아직 공유됩니까? 공유되죠? 네. 예, 영상을 보고 하겠습니다. Сначала посмотрим видео.
Потом я расскажу. 영상 안 나와요? 영상 안 10명이 나와요. 후장부로 갔습니다. 10 человек поехали в Худжан. 그래서 영상이 안 나와요. 정상 때 손녀 영상 안 나와요, 아파가지고 목사님. 기도해줬어. 영상 안 나와. 예배를 드리고 영상이 안 다음날 나와요. 알리와 후르시다 전사를 예비 전도지교회 사역자로 세웠습니다. 영상이 안 후장대는 나와요. 신재 목사님이 이덕규 가셨죠. 목사님, 영상 없어. 영상 안 나와요. 가브로스키 지역, 바부사라 지역, 브로리달스키 지역 갔습니다. 1차 랩런트 집회 캠프에 이덕규 목사님, 이덕규 목사님 영상이 안 나와요. 이덕규 목사님 목소리 안 나와. 목소리도 음성으로 들어갔어요. 아마 운영 호스트가 아이 진짜 잠깐만. 호스트로 만들었는데 목사님이 거기 공유해야 돼요. 그 연산을 그렇지. 보실 때. 그러니까 안 들리죠. 소리가 안 들려. 왜 저 혼자 얘기하셔? 잠깐만. 이덕규 목사님, 소리도 안 들리고 영상도 안 보여요. 이덕규 목사님 소리 안 나와요. 소리 안 나와. 마이크 켜세요. 음성이 꺼져 있어요. 음성이 꺼져 있어요. 아유, 이거 안 들린다니까. 전화 한번 해주세요, 목사님. 내가 해줄게. 전화해줄게. 알았어, 전화해줄게. 이덕규 목사님이 해가지고. Немного подождите, сейчас пастор там настроит компьютер. 마이크 켜세요. 켰어. 돼요. 소리 들려요? 네, 지금 들려요. 네, 소리 들립니다. 영상 안 나와요? 영상 안 나요? 네, 안 나와요. 영상 안 나요? 네, 네. 안 나와요. 그렇지. 그냥 저한테 보내주셔. 아니면 저한테 보내주셔. 보내면 내가 들어주면 되지. 네? 시간 저기 눌러보세요. 그리스도. 자, 그럼 보낼 테니까 저기 딴자 전사님 저를 공동호스트 해주세요. 오케이. 우리 이덕규 목사님이 뭐가? 보냈어요?
잠깐만요. 그 오늘 그 전도학교 끝나고 모임 있습니까? 오늘 아니 저기 그 문성민 선교사님 없습니다.